Дивитися «Перші міські вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ринок Рокос. Сьогодні будемо говорити про надважливе. Будемо говорити про так зване економічне бронювання у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки, який, до речі, і включає ось це саме поняття, яке звучить як економічне бронювання. Що це таке? Що це означає? Про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це Євген Дрозд, гендиректор виконавчої дирекції Одеської міської організації роботодавців. Вітаю вас. Пане Євгене, Добро дякую, що дня. долучилися. Отже, ви слідкуєте за цією темою, впевнена, що більш детально, ніж ми, так. І хочеться розібратися в цьому е, всьому. По-перше, що це за термін такий економічне бронювання, і що це за такий законопроєкт, і яке його майбутнє, на ваш погляд? Е, ну, По-перше, пробачте перейду на одеський язик. Е, що касаємо того, що ви. Спрашиваете, что это такое. Э, на мой взгляд, пусть извинят меня э, с, ну, слушатели и тех, кто будет смотреть канал, э, это ну, откуп. Откуп э, предприятия. Предприятие откупается от, э, ну, грубо говоря, государства. Значит, за то, чтобы государство дало возможность работать предприятию. 20 тысяч. 000... Это слишком мелкие деньги, чтобы оценивать жизнь одного специалиста. Я должен сказать, вот приведу пример такой. У нас есть ряд предприятий, где в основном все числовое программное управление. Mm -hmm. Где прежде чем изготовить какую-то деталь, нужно заложить программу. И для того, чтобы оператора этого оборудования готовить, уходят годы. А сегодня говорят... Ну, давайте, платите 20 тысяч, и то мы в Киеве решим, целесообразно ли бронировать, скажем... Можно, э, чем можно его залышить. Чем так, можно залышить его. Угу. Или, или, скажем, заберем его куда-нибудь, куда-нибудь не столь отдаленные места. Чаще всего так и происходит. Чаще всего поскольку по закону о усилении мобилизации руководитель предприятия обязан вручать повестки, обязан направлять сотрудников предприятия на, скажем, перерегистрацию в ТЦК. Ну, так, и уведомлять ТЦК в про килькисть таких Так вот, жизнь показывает, да. из 10 направленных в ТЦК, два возвращаются, остальные уходят. Как, как, мы, как мы будем строить нашу политику промышленную, о которой говорится в этом законопроекте, а никак. Нам прежде всего нужно определиться, что мы хотим. Мы хотим разрушить страну окончательно и бесповоротно, оставить ее без экономики, а это значит крах полный, или мы все-таки хотим спасти страну, мы хотим все-таки возродить страну и возвратить то, с чего мы начинали. А мы начинали с страны, имеющие богатющий потенциал, имеющие огромные возможности промышленного потенциала и перспективы у нас были. И самое главное, на стране, и самое главное там... не просто перспективы были, а было все, значит, что мы, скажем, погубили и к чему мы вот сегодня пришли. Поэтому э, сказать, что 20 тысяч сегодня предприятий ну, может свободно, значит, там заплатить. Нет, это глупости. Сегодняшнее положение таково, что предприятия, все предприятия, я не имею в виду крупные предприятия, а средние и мелкие предприятия, испытывают достаточно большие финансовые затруднения. Это связано с тем, что рынок сузился, раз, второе, покупательская способность упала, причем в разы, и соответственно, значит, финансовых поступлений предприятие имеет ничтожно мало. И это может быть тоже очень большая сумма, так? Конечно. Не для про предприятия отдых, а как минимум, про килкох, и это тоже может ну, быть. Ну, для достаточно... предприятия, где работает, скажем, от 100 и выше человек, uh -huh. конечно, это большая сумма. Uh -huh. И я скажу, что вот ситуация ну, становится на грани непрогнозируемости и сделать что-либо, конечно, ну, не представляется возможным, если, если мы не ответим на вопрос, что мы хотим. Мы хотим погубить все или мы все-таки хотим страну возродить. Ну и еще один момент. Знаете, проблема сегодня – это проблема кадров. Если мы говорили о финансовой проблеме, да, она сегодня актуальна, но самое, на, на самое первое место выступают проблемы кадров. Сегодня практически все предприятия испытывают жутчайший отток кадров, недостаток кадров, и э, это в общем сказывается на общем положении дел. Многие руководители предприятий, в том числе входящие в городскую организацию работодателей, рассчитывали на то, что у нас есть внутренние перемещенные лица. И эти внутренне перемещенные лица значит, должны быть трудоустроены Закрыть через, потребы, да, через угу. центр занятости. Угу. Даже невзирая на то, что эти внутренне перемещенные лица малоквалифицированные. Но вместе с тем значит, надежды на трудоустройство вот этих внутренне перемещенных лиц у нас были. Мы поддерживаем самые тесные контакты с городским центром занятости. Так вот результат, значит, внутренне перемещенные лица не слишком торопятся, особенно когда в 22 году принят закон был о том, что внутренне перемещенным лицам выдают субсидии, материальную помощь через центр занятости. Так вот обратный эффект получился. Внутренне перемещенные лица не захотели работать? Не дуже активно. Так. Не очень. Ну, дивитеся, багатьом категориям наразі все скасовано уже. Да, багатьом категориям было... скасовано. Но вместе с тем, смотрите, внутренне перемещенное лицо. Приехавшее, да, к примеру говоря, приехавшее там с Николаева или там, с Херсона в Одессу, стать, поставить его к станку с числовым программным управлением невозможно. Значит, его нужно обучать. Пчитать. Значит, Пчитать. значит, труд его должен быть э, малоквалифицированный. А малоквалифицированный, значит, естественно, оплата, которую, скажем, может предложить предприятие, она будет, э, ну, вряд ли она устроит это, mm -hmm. это лицо внутри бережа. И чаще всего они говорят, а я вот в Херсоне работал, и я в Херсоне получал там 25 тысяч, 30 тысяч. Ну да, конечно, вполне возможно. Но когда э, берут на предприятие и говорят, ну, ты сейчас пока поработаешь подсобным рабочим. Пока там, скажем, грузчиком поработаешь, пока там, значит, давай набирайся опыта. Нет, так такие вещи не устраивают. Скажите, пожалуйста, а с взялась эта сумма, 20 тысяч гривен? Вот и э, на, на э, какие подставки прораховано, черезраховано? Я могу вам сказать. Вот. Для меня это тоже большая загадка. Угу. Она началась с того, что мною, ну, дирекцией, организовано совещание, совещание по, э, значит, возможности получения зарубежных грантов, mm -hmm. э, где присутствовало агентство регионального развития Одесской области, руководство агентства, присутствовало руководство областного центра занятости, в том числе и народный депутат от Одессы. Я не стану фамилию называть его, но суть не в этом, а суть в том, что народный депутат Большинство присутствующих работодателей начало задавать вопросы, поскольку депутат уже отошли от грантовых, грантовых программ, а больше задавали вопрос: а, а что с мобилизацией? Как, как быть с mm -hmm. э, мобилизацией? Он начал говорить: мы в Верховной Раде решаем вопрос. Э, у нас появилось, э, скажем, предложение такое: 120 тысяч предприятий платят за каждого рабочего. И тогда, значит, рабочий свободен. Значит, мы пришли с этим предложением в организацию, вернее, в федерацию работодателей. Федерация работодателей высказалась против, ну и сошлись на 30 тысячах. Вот предприятие за каждого платит 30 тысяч. Я задал вопрос, а не это ли коррупция? Не если это признаки коррупции? Чи ценный вариант – откупаться. Ну, ну, безусловно. ну, безусловно, э, откупаться это может только феодальное общество. Мы не в феодальном обществе. Мы живем в 21 веке. Мы жили в стране промышленно развитой, причем страна, которая не испытывала вот подобного рода, э, ну, скажем, явлений или, скажем, подобного рода событий, которые, через которые мы проходим сейчас. И поэтому заставить человека опять идти в феодализм, ну невозможно, ну просто невозможно. Конечно, конечно, попытка перевести все это дело на рынки, скажем, откупа, но они тоже ничего не дадут, потому что абсолютное большинство предприятий испытывают огромные, огромные финансовые затруднения. Ну, приведу пример. Совсем недавно, совсем недавно, относительно недавно, на трехстороннем совете социально-экономического партнерства, городском совете, мы подводили в марте месяц, мы подводили итоги работы промышленных предприятий, городских промышленных предприятий за 2023 год и поощряли ряд, ряд ведущих предприятий, причем тех предприятий, которые добились значительных успехов, даже превысив показатели свои э, производства э, в сравнении даже с довоенным временем. Одно из этих предприятий, телекарт-прибор, это известный в городе завод телекарт-прибор, где работало более 450 человек, э, сегодня э, туда прилетело. Предприятие, территория вторая полностью разрушена, территория первая, где находилось основное производство, 50% разрушена. Как этому предприятию сегодня, как выжить этому предприятию, да еще и платить за тех оставшихся, за, за да, за тех оставшихся профессионалов, а там и конструктора, там и, и ведущие специалисты, их нужно сохранять, значит нужно платить и еще нужно откупаться, это полный абсурд. Слухайте, добре, а де ж тоді в нас вихід? Дивіться, всі ми розуміємо, що в країні продовжується війна, і ми маємо захищати країну, так? Ну, тобто, боронити так. свої кордони, і це має хтось робити. А, той, хто пішов до лав Збройних сил України добровільно, вони вже ну, не закінчилися, але закінчуються. І зараз ще є добровольці, і зараз ще є хлопці і дівчата, які йдуть. Але е, кількість їх все одно менша, ніж на початку війни, це зрозуміло. Тобто, з одного боку, так, з іншого боку, ви правильно говорите, треба зберегти країну. І найголовніший момент, який допоможе зберегти країну, це підтримувати нашу економіку. Для того, щоб її підтримувати, утримувати хоча б на тому етапі, так я навіть про розвиток зараз не говорю хоча б на тому етапі, який в нас був, потрібно, щоб працював. Ну, і в більшості це середній та малий бізнес. так. Отже, ось Терези, так і на них дві ось такі речі: як захистити країну і як зберегти країну. І де цей баланс? <рес> баланс якраз раз, посередині знаходиться. Захищати страну нужно. Але, якщо ми говоримо о защиті країни, страны... то руководство страны должно показать пример защиты нашей страны. Я человек военный. И военным останусь на всю оставшуюся, ну, сколько так. там мне жизнь. И опять же, возвращаюсь к нашей истории. Сегодня плохо, скажем, вспоминать историю, потому что мы это все, как говорится, советское прошлое. Но вот советское прошлое, когда мы проходили Великую Отечественную войну, когда мы Первую мировую, так вот все дети руководителей, основных первых руководителей страны, воевали. Позорно было, позорно было не воевать. Позорно было. Ну так, это было справа чести. Это, да. Это было. для каждого человека. Но И... когда мотивированные, угу. благодаря которым ну, мы остановили агрессию, в части, скажем, определенной части остановили агрессию. Так вот, эти мотивированные молодые люди видят, что, скажем, руководство вывезло своих детей, спрятало их за рубежом и прочее, прочее. Когда слышишь отзывы, в том числе зарубежных партнеров, а городская организация работодателей ведет международную деятельность, то пусть простят меня э, мои коллеги, но мне уже человеку в возрасте мне стыдно становится за нашу страну. Мне стыдно за то, что говорят. Э, вот совсем недавно я разговаривал со своим чешским партнером, и он мне рассказывал, как э, общаясь с украинскими коллегами. Как украинские коллеги отзываются о нашей стране. Это плохо, это ужасно плохо. Нам надо менять это все дело. Но менять это все дело можно только тогда, когда страна будет страною. Страна будет жить не на подачках, а страна будет чувствовать свою самодостаточность, свою гордость за то, что мы страна, в конце концов, за то, что мы государство, в конце концов. І от тоді, мабуть, щось, -то, може бути поміняється. Тобто, тоді, коли наша економіка буде працювати повноцінно, більш-менш повноцінно навіть в цих умовах. Так? Безусловно, тобто, безусловно. як ви сказали, мотивовані захищають, а ті, хто може бути корисним тут для того, щоб підтримувати економіку, мають бути корисним тут. Правильно я зрозумів? Печаль заключається в тому, що мотивовані захищають. Ну, вони ж бачать, що діється на самом делі? Їхня мотивація, знаєте, на, на жаль, трохи уходить. зменшується. Так, на жаль, і це, на жаль, безусловно, це на жаль. Тому що це мужні люди і вони не мають бачити такого розчарування, я вважаю, просто. <звук> Однозначно. Однозначно, тут навіть скоро ніяк не буде. Добре. Диво. А що буде, яка доля цього законопроєкту, як ви думаєте? <laughs> Мне сложно сказать, я, что, ну, там, так, так. что там там, я, я думают вашу, в кабинете министра ну, и ну, в Верховной Раде, там... но я думаю, что это опять, опять это все похоронят, как многие, скажем, ну, сегодня похоронили Конституцию, сегодня похоронили, вообще похоронили... Права чоловіка, права громадянина, і його просто їх немає. Тобто воно не запрацює видовом. Я думаю, так? що вони ну, воно може в такому запрацювати такому вигляді, а можливо в якомусь іншому вигляді. Воно запрацює що питання економічного бронювання піднімається не перше вже ну, не вперше, і воно все одно буде на часі. Ну воно все на часі, одно да. будуть прийману піднімати. Так, какой же выход мне будет из этой ситуации? будет выход. А какой? А выход вся бизнес-пельнота уйдет в тень, угу. и это это ужасно. Не это, это не выход. Для Украины это ну це просто. А, а, а это вихід, это а, это совсем, скажем, плохой сигнал, и этот сигнал может привести к тому, что страна и этого не выдержит. Поэтому, наверное, надо думать. Надо думать, во-первых, для этого есть в стране действует закон, много законов. Много законов, к сожалению, они не соблюдаются, эти законы. Так вот, один из хороших законов ⁇ закон о социальном диалоге. Этот закон существует по, скажем, требованию Евросоюза, а мы говорим о евроинтеграции. Угу. Так вот, есть социальный диалог. Так вот, соберите, пожалуйста, профсоюзы, соберите, пожалуйста, работодателей. И давайте будем советоваться, давайте будем решать то, когда говорил президент, собираясь идти, еще будучи, скажем, в предвыборной кампании, в предвыборных дебатах. Он говорил, что мы решение, каждое решение мы будем проводить в соответствии с, скажем, волей народа, согласуясь с волей народа. Вот, наверное, угу, вот таким вот, так. таким вот образом можно найти выход из положения. Одна голова хорошо, но когда этих голов много, и когда эти головы все стремятся к тому, чтобы страну возрождать, то, наверное, это и есть выход из положения. А так вот таким образом волюнтаристски решать за весь народ невозможно. То есть не спросивший бизнесу, так, то в первую очередь, ну, не испытавший бизнесу. Даже не то, что не испытавший бизнесу, его и так как-то игнорируют только с точки зрения получения налогов. Угу. Но все это приводит к тому, к чему привело в Одессе, когда, скажем, начался конфликт цк с работниками скорой помощи. Ну, представьте себе на секунду, если сейчас Скорая помощь, вся уйдет в тень и или точнее уволится. Нет, катастрофа Конечно, Хотя, это катастрофа вообще. Конечно. это катастрофа. цена ведь не хочется уявлять. Но мы уже шаг один сделали к этой катастрофе. Хотелось бы, чтобы больше шагов не было. Хотелось бы, чтобы мы все-таки нашли в себе силы и сели за стол переговоров. Угу. Этому учит закон о социальном диалоге. Не воевать не э, Меж собою между собой, между собой, да, так, так. не не э, заниматься волютаризмом, а садиться за стол переговоров и находить выход из создавшегося положения. Вот это главное преимущество этого закона. Я хотел бы, чтобы, ну, все-таки руководство э, страны, области, города, вот как раз э, вот на это дело обратили внимание. Так, я згодна з вами. Ви знаєте, все одно питання економічного бронювання буде підніматися, воно все одно буде на часі. Так, я навіть сьогодні на власні очі бачила лист від одного з таких серйозних підприємств у регіоні на співробітника, якого хочуть економічно забронювати, але там була така приписка після оновлення даних у ТЦК. Тобто да, ми всі розуміємо, так, що його шанси бути економічно заброньованим автоматично зменшиться після того, як він оновить свої дані, тому що він може просто не дійти до економічного бронювання, тому що ось цією е, процедурою цього механізму він поки що не прописаний. Так? Поки людина піде оновлювати, можливо, вже його й не потрібно буде бронювати. Про це теж треба говорити. Це ну, ні, то, речі. Він прописаний. Но прописанный каким образом? Прописанный таким образом, что э, заплатят предприятия 200 тысяч там, mm -hmm. или там, сколько там тысяч. Mm -hmm. штрафа. Mm -hmm. То есть опять запугаем, мы запугаем всех подряд. Э, но это не выход из положения. Так, виход у діалозі. Це правда. Сто процентів. Дякую вам дуже. Будемо сподіватися на те, що такий діалог відбудеться, все ж таки, тому що в цьому заброню... в цьому в тому, що були економічно заброньовані деякі співробітники, які є реально професіоналами, які потрібні для того, щоб підтримувати економіку. Певне, що продовження буде 100 На стовіднастаївить не тільки градська організація роботодателів, Я уверен, на это настаївить. практически все работодатели страны И это это единственный сегодня единственный выход из положения И если страна если руководство страны не прислушается к голосу бизнеса голосу промышленника предпринимателя значит тогда у нас диалога не получится Дякую вам за вашу думку. Євген Дрозд, гендиректор виконавчої дирекції Одеської міської організації роботодавців, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про законопроєкт, в якому прописано і економічне бронювання. Поки що не зрозуміло, що буде із цим документом, але ми обов'язково будемо слідкувати за тим, як рухається справа у цьому напрямку. Я теж дякую вам за те, що ви підняли таку важку і таку ну, Болючу тему. І думаю, що ми далі, скажімо, ні, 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 не сумніваюся, що далі будемо зустрічатися, навірно, на позитиві. Я впевнена, що мають бути якісь результати, і нехай вони будуть позитивними, але, але час покаже. Залишайтеся з нами на першому, бережіть себе, побачимося.